Рецепт от кашля. С вами Светлана из Флориды. Получила вот такое письмо. Светлана, может, у вас есть рецепт от неуемного кашля? Болею уже 2 месяца. Кашель и сухой, и мокрый. Уже выпила кучу лекарств. Пила даже от аллергии. Кашель затяжной. И в груди все сипит. Кашель одолевает и не проходит. Кашель сухой. Устала уже неимоверно по ночам. Перестала спать. Помогите, пожалуйста. У меня есть рецепт от кашля, там молоко с бананом, вот в этом видео, но это серьезный кашель. Человек давно кашляет, не понять от чего, и вот для таких случаев есть специальные соляные пещеры, где люди приходят, там сделаны лавочки, люди просто сидят, вокруг везде соль и мелкие частицы соли, ионы, они вдыхают, и кашель постепенно оставляет. Вот. Соль помогает многим. Я получила ответ на ваш вопрос от Галины из Телеграма. Кстати, у нас же есть группа в Телеграме, так что вы можете подписаться. Под видео есть ссылка. Где пещеры и где мы? Но сделать дома что-то наподобие соляной пещеры. Делаем сухие соляные ингаляции. Берем сковородку. В сковородку нам нужно насыпать соль. Соль должна быть мелкодисперсная, поэтому нам нужно смолоть соль на кофемолке. Берем соль, примерно стакан, 1,5 или 2 стакана. Соль можно взять любую, обыкновенную. Хотите, возьмите каменную, какую хотите, можете розовую соль взять. Соль, она и в Африке соль. В общем, соль, той, которой мы солим суп. Набираем соль в кофемолку и мелим ее на кофемолочке. Измельчаем и высыпаем соль в сковородку. Вот столько соли примерно будет достаточно. Теперь ставим соль нагревать на печку. А пока мы делаем колпак. Для этого нам нужно взять вот такой квадрат, который легко можно сделать из листа А4. На этом прямоугольнике рисуем полукруг диаметром 28 сантиметров и вырезаем. Там, где мы будем дышать, мы вырезаем здесь 2 сантиметра диаметра делаем. И тоже его вырезаем, потому что нам нужно дышать через это отверстие. Вот такой должен быть. Сейчас мы его скрепляем, залепляем, чтобы у нас уже был рупор, который мы будем использовать его не один день. И вот наш колокол готов. Когда сковородка у нас нагрета, делаем все на маленький огонь, ставим наш колокол, нужно наклониться и вдыхать пары соли 5-6 раз. Особенно, когда гортань сухая, соль проникает и увлажняет горло. Это же самое помогает растворить слизь в бронхах, и слизь отходит. И Галина, которая написала этот рецепт, говорит, что все быстро проходит. Помните, мы раньше сопливые платки и марлечки стирали, и ведь пока горстку соли не бросишь в таз с этими делами, невозможно стирать, оно скользит и скользит. На этом примере видно, как соль растворяет слизь. Соль тоже многоразовая. Когда она вам не нужна, то ссыпаете ее обратно в баночку. До следующего раза. Колпак тоже многоразовый. Этот рецепт сложноватый, но он чудодейственный. В солевых пещерах больные бронхолегочными заболеваниями получают лечение. И еще один рецепт. Люди
у которых вот такой кашель, долго не проходящий, они все едут туда, где растут кипарисы. И поселяются на некоторое время жить посреди кипарисов. Кипарисы чудесным образом лечат все бронхолегочные болезни. И кроме этого эвкалипт. Все же нам понадобится это масло эвкалипта, но только хорошее, качественное. Лечит хорошо тоже легочное заболевание, кашель. Берем масло и просто вдыхаем его. Кстати, я передаю привет в конце видео, так что воспользуйтесь этим и дайте мне знать, из какой страны вы меня смотрите, чтобы я могла передать приветики вам в моем следующем видео. Сегодняшний привет Скворец Васе из Италии. И Олег из Ялты передает привет своей маме, Поцелуевой Надежде Николаевне. Всего хорошего, друзья! Жду вас завтра на новое видео. Пока!